Представьте, блондинка в черном маленьком платье, СМР и Бентли. Вот так выглядит реклама люксового авто, которая завирусилась. Модель в микрофон шепотом называет марку автомобиля Бентли. и подробно показывает каждую деталь. Там стучит по радиатору, по дискам, садится в салон. Это я вам описал тренд, который называется Bentley Girl. Люди снимают пародии и рекламируют свои нелюксовые средства передвижения. Грузовики, тягачи, автобусы, БТР, Жигули и велосипеды. В роликах очень сильно чувствуется контраст, и от этого становится еще смешней. Бентли. Жигули. Бентли. Жигули.